שלום עליכם דרגי דרוזיה, חודש טוב סיים מזפיסה ואימת התורוק וראש חודש חשבן, יתק הקרז פרבילני מסטר שטוב אפסיים פז'לת, דוברי בלגסלבליוני רדסני וספשני מסיץ. מסיץ חשבן מפסק דת שתיים מפתור הגלבה נוח. פרווי שבת מסיץ חשבן מפסק דת שתיים מפתרוי וגלבי פתור הגלבה נוח. אינטרסני עוד שאין גלבה, ספסיד איטלי כתורתם יסט. מניח התשוע פרטית ונימניה, נעדין דיטל כתורשת איושטון עוד שאין וז'ן, עם מוז'ת פמוץ' קשדה מרתנס וספיטניה סוויר דיטי, איבת נשניאס דרוגים מלודמי, נדשנה את סאוסי בידומה, אי לודי כתורנס הקבוז'אית. דברייתי פגברים הקמפלימנטב. פסי לובית קמפלימנטב, כתוני לובית קמפלימנט. קשדה מופריאטנה כקדאום פלוצ'אית קמפלימנט. ספציאלנה יש לי את הקמפלימנט פרבילני. ודרוגו הסתרנן יפסי לובי דוות קמפלימנט, את הדרוגו היה פרובלמה. נו פלוצ'ת קמפלימנט, פסי עוד שין דבולני. אינטרסנה כקטורה את נוסיץ הקמפלימנטב. תור הגברית עתום שתו, אין אומרים שבחו של אדם בפניו, שמה יגבל לבבו. מודריצינה שגברית שתו נלזה, סקזת של אבקו פולנסטי קמפלימנט כתורה, דיות אימו מקסימלני פחבלני סלווה פצ'ימו, אום בודית גורדי, אימי בודי מבפורטית. יש לי מימוסקה שם ככוין חרושי, אימו ז'נינדה טרודיצה, שתו בטרבה איתו ציביה, שתו טעון איתק חרושי. דאז'ה הבנה שהגלבה בבודו נוח, רשי גברית, אומרים מקצת שבחו של אדם. כקדם מחצים דבת של אבקו פחבל, מגברים נפסיו, דאז'ה יש לי און זסלוז'ה ואת פלוצ'ת גרז דבולשי, מגברים שיטיני סלווה. היא אסובינה את אביד נפתורה. פתורה מסטריצ'ה עם בלשי אילודי. צדיקים. עשיתי נראות שהם ואז'נה אילודי. היא תורה פרחודית תמימה. תורה נדעיות עם ניקה קוי קומפלימנט אסובי. נפרמייר. וגלבה בראשית משתלי את הקוית של אבק התורזווה ליבוא מתושלח. מתושלח ז'יל בולשי פסיח לודי ויסטוריה. דביצות. שזדיסת דיוויט לד. אומביל נסטולקה וז'נית של אבק, אומביל דיאלני צדיק, פולני צדיק, פלודו תבו, שטוב סבישני זדירז'ל מבול, סבישני זדירז'ל פטופ, פקה זקון שלי סיים דני טראור הפוס לסמרת מתושלך. איסובז'ניה היא פצ'ות כמתושלך. מסטייסטיאם, יאו וירנשטון ניקטון, יאה ברטיל ונימניה, נאית הליצ'נס, כתור נזווייצה מתושלך. כקדמית שטל לבטור הגלבה בראשית, כתות המסו בפסמטריל כתות הכוי מתושלך. ניקטו, פצ'ימו, פסקול כתורה, ניבי דילאית, ניקקוי ונימניה, את המו מתושלך. תורה, נדעיות צבאי קמפלימנטה, צבאי גירויב, ושירו כחרז מרב. ליש, עדינית סביב תורה פלוצ'אית ככוי תעשו בי קמפלימנט. עוד מתושלך מפרשלי מימה, עם מיני עניום ניצ'יוו ניפסלי. איסלי מחצים, זה התישוע דין פרמייר, ומתושלח בי לתץ, זווה ליבו חנוך. אני יום נפיסן אבטור עתק אבגלבה בראשית ואיננו, יבו נית, כי לקח אותו אלוקים. אני יום דז'ני נפיסן אסלובה סמירת, אני נפיסן אשתו אומר חנוך. נפיסן אשתו בוג יבו זברל כסיביה. מדרש למרסקה זווית, שתו חנוך בל צדיק. יפסיבי שניני חצי על שתו לודי כתורג'ילי ותוי פקלניה, פקלניה פטופ, בולית איבו פורטית, נידי בוג. איפייתם און איבו זברל כסיביה. איוני אומר, און פריסטל ביט של אבק, און סטל אנגל, כתור הנזווייץ, אבקה בלי מטטרון, תק נפיסנה. איקקו אירו לטה ואנגל המטטרון, און תם מבני בסני סוד, און סודית נס פסיח, און סודית לודי, פוסלסטות וצת לד כגדדושה פנימה יצנה ורחו, כתו איך סודית, סודית איך מטטרון. היא כגדד של אבק גברית, יני מוג בית פרוויל נית של אבק, יני מוג בית פריאדש נית של אבק. ויש הביאות איזדיאס ניבס נחמירך, ונזנאיתי כשתו פריסחול איתם וניזו, תגדה פריחול איתמת הטרוני גברית, איזביני מני, היה תמז'יל, היה ויול סיביה פדרוגום, אז נאצ'ת מושנה. או תקו אירול מטטרון, תקו אירול הוא חנוך. המסטיס תיאם כגדמית שטל יפרוש לי שבת וגלבה בראשית, החנוך מפרש למימה. דאז'ה, נוח, וניום סנים רזוורשה יצא גלבה בראשית, נפיס אני קקית הקרות כסלבה, ונוח מצא חן בעיני השם. נוח, יבוא פבידיניה פנרבלס,
в глазах Всевышнего. Больше ни одно слово, просто факт. Но это все меняется, когда начинается глава Нуах. Там вдруг вся отношение к Тора, комплиментов меняется. То, что мы не читали о Адам, то, что мы не читали о Метушелах, о Ханох, и даже не о людей, которые в поколениях после Ноаха, как Авраам, Ицхак и Яков, а вдруг тут все меняется. Сначала говорит Ноах, иш цадик. Тора говорит, вы знаете, кто был Ноах? Он не был простой человек. Он был цадик, человек праведный в своих поколениях. А потом еще раз Тора повторяет, Всевышний говорит, «Ки ото мацати лефадай цадик бадор азе». Только Ноаху я нашел передо мной цадик в этой поколении. И спрашивается вопрос, что здесь меняется? Почему, когда мы говорим о других цадиким, которые, возможно, были даже выше, чем Ноах, как мы все знаем этот намек в поколениях своих, что в поколении Авраам или в поколении Моше не считали его как большой цадик, там Тора ничего не пишет. Там очень, очень экономные слова в отношении этих цадиким. А тут Всевышний и Тора не экономит в словах. Как мы уже упоминали, самые максимальные комплименты получает именно кто? Именно Ноах. Мы должны же понимать, почему. Любавичский Ребе в его святой беседе находит именно здесь, в этой истории с комплиментами, которые Тора дает Ноах, ключевой момент и потенциал, который есть в этот инструмент, который называется комплимент. И с этого мы понимаем, когда и как можно и надо использовать этот красивый инструмент, который называется комплимент другого человека. Говорит Ребе так, слова, которые мы говорим другого человека, когда мы имеем в виду то, что мы говорим, когда мы это честно произносим, когда мы честно произносим комплиментные слова в адрес другого человека, это не только красивые слова. На самом деле эти слова влияют на нем. Не только влияют, эти слова снабжают ему силу и помогают его реализовать потенциал, который лежит в эти слова. Когда мы говорим человек «ты цадик», это значит, что мы даем ему силу реализовать внутренние свои силы и стать действительно цадик. И вот смотрите, интересная вещь, говорит Ребе. Всевышний, когда он хотел давать Ноаху комплимент, сразу, когда упоминается его имя в Торе, в главе Берейшит, там никакой комплимент нет. Там действительно продолжает Тора в своей обычной поведении, что Тора не дает лишних комплиментов людям. А в нашей главе, глава Ноах, вдруг, как мы упоминали, такая инфляция с комплиментов в отношении Ноаха. Объясняет Ребе, вы знаете почему? Поскольку комплимент – это инструмент, это снабжение силы человека, здесь Ноах нуждался в этой силе. Там, когда мы просто читаем о нем, Ноах ни с кем не боролся. Перед ним Всевышний не поставил никакой такой грандиозный цель. И поэтому не надо было давать особых комплиментов. И в этом он не отличается от Адама, от Ханохи, от Метушелах. Но здесь перед Ноаху очень большое задание. Всевышний его говорит, ты должен строить ковчег. 120 лет строй ковчег. Поскольку ты отличаешься от всех людей, которые живут в этой поколении. И во время строительства этот ковчег Бог знал. Все эти хулиганы, которые окружали его, придут и попробуют помешать строительству ковчега. Будут сказать, какой ты наивный, что ты там строишь. И Ноах скажет им, вы знаете, будет потоп, и Всевышний будет уничтожать весь мир. И тогда вы придется вам делать чува, раскаиваться перед Богом. Мы можем себе представить реакцию, которая будет у этих людей. Фантазер, наивный человек, примитивный, верующий, что они о нем не будут сказать. А от Ноах мы ожидаем оставаться такой же крепкой,
сильный, уверенный в свои дела, и дальше продолжает строительство ковчег, и продолжает этой пропагандой попытаться повлиять на людей вернуться к Всевышнему и делать чува. Сказал Бог, я не отправляю Ноаху на такое непростое задание без поддержки. Если Ноах идет на такое задание, нам надо снабжать его особой поддержкой. И поэтому, когда Тора говорит «Ноах иш цадик», «Ноах человек праведный», это не просто, чтобы украшать красивые слова, говорит «Ноах, какой ты цадик», нет. Это чтобы давать Ноаху силу реализовать такой потенциал в себя. И поэтому повторяется эти слова один раз, и второй раз, и может быть третий раз. И это действительно учит нас сила, которая есть в настоящей, правильной, честной, комплимент, который мы дадим, мы хотим давать другой человек. Была история одна, и с один учитель, в один из хабадских ешив много лет назад, один из учеников повел себя нехорошо. И он повоялся, что его поведение может плохо повлиять на других учеников, и у него были вопросы, возможно, удалить этого мальчика вообще из коллектива, выселять его, не дай Бог, из ешива, из этой школы, чтобы он нашел себе другое учреждение. Но перед тем, что он делает такой строгий вещь, он спрашивает у Ребе. Ребе ему спросил, ты попытался его давать комплимент? И тогда он понял. Если буду я давать ему комплимент, ему будет стыдно передо мной потом делать что-то не так. И так и было. Он начал давать ему комплимент и сказать ему, ты хороший, у тебя есть потенциал, ты умный, у тебя все получится. И этот мальчик, который был самый проблематичный в этой класс, стал самый лучший и самый позитивный и реализовал действительно свой потенциал. Это все благодаря того, чтобы эти слова не были просто так. Медраш нам рассказывает Аарон Акохен. Аарон Акохен, благодаря его много людей не грешили. Он настолько любил каждого еврея, и он ему сказал, ты настоящий цадик. Ты настоящий талмид хахам, ты настоящий такой добрый. А какой уже выбор остался у них, им стыдно перед Аарон, который верит в них настолько, они будут его подвести. Это сила, которая есть в комплименте, это должны помнить все родители. Если мы хотим, чтобы наши дети выросли правильно, мы должны сказать им не просто слова, действительно сказать им то, что мы думаем о реальный потенциал, который есть у них, и эти комплименты поможет им реализовать этот комплимент. В семейной жизни, супруги между собой, дайте друг другу комплимента, не жалейте слова, скажите по-настоящему то, что все плюсах, которые вы видите друг в другах. И даже если эти плюсы еще не реализованы, они будут реализоваться в самый полезный способ. И вот поэтому Тора в этой главе Ноах говорит, Ноах, ты цадик. И Ноах действительно реализовал себя как цадик, и строил ковчег, выполнял то, что Бог ему сказал. Не жалеем мы слова, будем давать людям, которые нас окружают, от чистое и честное сердце, из любовь и радость, хорошие слова и хорошие комплименты. И эти слова будут реализовать себя, люди будут реализовать эти слова, и все, которое вокруг нас, будет светлее, правильнее и радостнее. Желаю нам всем ходить в штов и только хороших, правильных известий.